Орлиная скала. Ну все, все, Тик, ты победил. Слезай с меня давай. А то ты мне хвост отдавил. Да. Ура! Тик победитель! Тик самый сильный! Ура! Тик царь тайги! Ой, мапа Пандига! О, здравствуйте, мапа Пандига! Здравствуйте, детки! А мы тут с Лео играем. И во что же? Царя тайги! А Тик царь! Да, амурский тигр когда-то заслужил это право называться царь тайги. Как и белоплечий орел. Царь неба. Царь неба? Я о таком никогда не слышал. Расскажите, мапа Пандига! Ну, пожалуйста. Давно это было. Не было порядка у птичьего народа. Сильные обижали слабых, и некому было за них заступиться. И тогда собрались птицы и решили выбрать себе царя. Доброго, сильного и справедливого. И выбрали птицы орла. Но завистливый гриф закричал: пусть докажет, что он самый сильный. Устроим соревнование. Тот, кто на рассвете поднимется на вершину высокой горы, тот и станет царем. Так и решили. А ночью гриф украл у орла его крылья и сам надел их и полетел на вершину. Но когда взошло солнце, то опалило подлого грифа, и стал он черным. А орлу подарило солнце новые крылья, и стал орел белоплечим. С тех пор так их и зовут. Белоплечий орел, царь неба, и черный гриф, обреченный питаться только лишь падалью. Мапа Пандига! А где те старые орлиные крылья? Не знаю. Наверное, так и лежат на Орлиной горе. Ладно, детки, засиделся я с вами. Пойду, пора мне. Тик, ты не хочешь прогуляться? Куда это? Да, так, ничего особенного. Пойдем погуляем. А мне и тут неплохо. Лео, ты что задумал? Ну давай, царь тайги, еще немножечко. Ничего себе, ничего особенного. Просто погуляем. Нельзя было где-нибудь в другом месте погулять? Можно, но в другом месте крылья просто так не валяются. Ты хочешь сказать... Татик, мы лезем на Орлиную скалу. Ты с ума сошел! Это самая высоченная и опасная скала! Лео, Тик! Они же могут упасть! Надо позвать всех на помощь! Дедушка, сейчас я как разбегусь и как полечу! Эх, жалко только, что ты этого не увидишь! Так, разгон! Прыжок! Ой! Это не считается! Вот сейчас я точно полечу! Конечно, полетишь! Ты ведь орел! Просто еще не пришло твое время! А я чувствую, что пришло! Разгон! Прыжок! Ой! Старейшина! Мы видели поднимающихся на вершину горы леопарда и тигра. Ух ты, здорово! Интересно, что они здесь делают? Вот мы скоро и узнаем. Лео, да зачем нам вообще эти крылья? Ну как же, Тик, если у тебя будут крылья, то ты сможешь стать царем не только... тайги. Ну и небо. Да зачем мне это небо? Мне как-то и тайги хватает. Тик, прижмись к скале. Лео, осторожней, нельзя? Это не я.
спасибо, что спасли нас. Да, а то бы нас завалило этими камнями. Ответьте мне, что делают бескрылые в наших скалах? Мы просто хотели найти крылья, чтобы Тик мог стать настоящим царем неба. Царем неба? Для этого мало иметь крылья. А у меня вот есть крылья. Когда я стану царем? Это грифы! Как они посмели прилететь в наши скалы? Сейчас мы с ними разберемся! Вам лучше поскорее уйти отсюда! Ну что, старик, вот мы и свиделись снова! Дедушка, это падальщик! Это ты? Я тебя уже один раз прогнал из этих скал. Да, но теперь твои охранники далеко, а ты стал дряхлым и слепым стариком. Дедушка! Дедушка! Отпусти мальца! Как бы не так! Попрощайся со своим птенчиком! Стой здесь! Я сейчас! Лео, стой! А ну отпусти его! Это еще что за мелюзга? Взять его! Нет, Лео! Нет, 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 нет! Эй, старик! Дедушка Орел, их надо спасать! В моих крыльях еще много силы, но я слеп. Я буду твоими глазами. Ты, рожденный бескрылым, и не боишься лететь? Очень боюсь, но мы не можем их бросить. Летим! Левее. Правее. Еще чуть-чуть. Ага, мы почти их догнали. Он нырнул в ущелье. Эх, там проход слишком узкий. В этих скалах я провел всю жизнь. Я знаю здесь каждый камень. Считай, сколько осталось. 3, 2, 1. Давай! Ура! Ура! Здорово! Мы догнали их. Проклятый старикашка! Я тебя недооценил, но я их тебе не отдам! Нет! Грифы их бросили! Они сейчас разобьются! Скорее вниз! Ура! Что-то я уже налетался. А скоро посадка. Так ты говоришь, что они лезли на Орлиную скалу? Ой, не надо мне было рассказывать Тигу и Лео легенду про орлов. Смотрите! Что это там? Это же Лео и Тиг! Они летят! Дедушка, сюда! Садись! Спасибо. Это тебе спасибо, отважный тигр. Ты настоящий царь. Царь? Кто? Тиг? Приходите к нам в гости. Мы вам всегда рады. Ага, еще полетаем. Дедушка, за мной. Летим домой. До свидания. Прощайте. Полетать! Это спасибо! Может, потом, когда-нибудь. Ну что, царь, саночки, чёрт ты водишь? Да ладно тебе, мила, какой я царь? Ха! Лео, вода! Не про тех, кто силён да хитёр, слагают легенды.
но про храбрых и добрых.